Здравствуйте, good evening, добрый вечер. В третьем уроке lesson three, three, мы произносим язык между зубами th, буквы будут th, будут буквы t and h. с th, three, кончик языка между зубами и вот получается three. Okay. So lesson 3 мы опять повторим алфавит. И много здесь чего будет. нового. Повторяем алфавит A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Теперь у нас вопрос. What's your middle name? Ну, если перевести дословно, это получится среднее имя. Еще спрашивают, what's your second name? Какое ваше второе имя? В этой культуре, в американской культуре, бывает, что, например, Майкл Чарльз. Первое имя Майкл, второе Чарльз и потом фамилия. Э, вот у русских те русские, которые сюда приезжают, они не знают английского, вам плохо знают английский, они говорят, что их отчество это middle name. Но no. middle name это неправда. Middle name это такое же, оно также звучит как второе имя. Например, Мария Тереса, например, испанами, Spanish-speaking America, окей, испаноговорящая Америка. Мария Тереса. Вот Мария первое имя, Тереса это такое как бы э, церковное имя, крещенное. Ну вот, так, так что middle name, second name это такое же, как первое имя. У русских, и вот я здесь поэтому показываю, я здесь показываю, что когда вас спрашивают what's your middle name, то если вы русские, вы говорите we do not have middle names in Russia. Вы говорите, мы не имеем. Значит, у нас с вами был там в вопросе вспомогательный глагол do всегда в, в настоящем времени. И вот здесь он обязательно есть, потому что это у нас негатив. Негативная частичка not всегда будет. И вот мы не имеем, это будет we do not have, we don't have. Попозже покажу вам сокращение. Um, но это вот э, такая э, полная такая форма отрицательная. We do not have, мы не имеем. У нас нет. We do not have middle names. Видите, мн -э, множественное число э, имена, names. Множественное число очень легкое в английском, просто S в конце прибавляется, и очень мало, там несколько исключений всего. Которые мы потом возьмем. Uh, we do not have middle names in Russia. Вы так отвечаете. Uh, we have мы имеем, у нас есть, we have patronymics. Patronymics это отчество, okay? Patronymics instead. Я вам дала такое э, мудрое словцо тут э, в начале. Ну, знаете, память работает очень по-разному. Никогда не знаешь, что запомнишь. А потом у всех уровней разные, мало ли кто-то что-то где-то слышал, читал. Поэтому пригодится. Я учитель, очень лектический и даю всякие сюрпризы. Вот. Так что instead это вместо того, и вот так вот это будет правильно звучать, да? We have patronymics instead. У нас вместо этого используется патронимик И вот patronymic это отчество. И когда они не знают, что такое patronymic, потому что у них нет этого в культуре, тогда вы будете уже объяснять, когда побольше будет язык знать, что патронимик is originated from our father's name, что patronymic происходит от имени отца. Это как бы possessive позитивная форма от имени отца в русской культуре, да? Но пока возьмем вот вопрос, который у нас уже встречался здесь в первых уроках. What is what's? Короткая форма. What's? Вот это вот о, оно не такое прям как русское о, оно такое немножко открытое. What? А в Америке вообще о очень открытое, почти как а произносится. Поэтому русские, которые сюда приезжают, которые учат с нуля, Язык, они э, как бы вот прямо акают, так вот. Окей, um, okay. what's your patronymic? Как, какое ваше отчество? И вы говорите, my patronymic is, и я тут даю свое, Владимировна. И, значит, для женщины, для мужчины, например, мой брат Владимирови, Владимирович. Ну, и говорите. Владимирович. Им это эти слова русские им очень странно звучат. Но вот так это. Вот. Ну, давайте это повторим, а потом я вам еще тут кое-что немножко дам. Um, значит, вопрос очень-очень типичный для этой культуры. И во всех документах будет такой вопрос. What's your middle name? Какое ваше среднее имя? Или второе имя? We do not have middle. Names in Russia. И это просто ответ в, в таком разговорном ключе. У, у нас нет uh, middle names in Russia. We have patronymics. У нас есть отчество. Patronymics. Видите, во множественном числе я поставила. Instead. Вместо. Если мы хотим продолжать вот это, вместо того-то, вместо чего? Э, Родительный падеж в русском языке, а в английском это будет предлог of. Пока нам рано. Но instead of, может, кто-то уже знает. Но здесь мы закончили этим предложением Instead. И вместо этого так по-русски переводим. И потом идет вопрос, с которым мы уже знакомы с вопросом what's, what is. Э, какое э, это или что это? What's your patronymic? Какое есть ваше отчество, дословно. What is your patronymic? What's your patronymic? What's your patronymic? My patronymic is э, Владимировна. My patronymic is Владимирович. И it is a man. И здесь вот я вам сказала middle name, второе имя или среднее имя. И вот в документах еще бывает вот так. M-I. Э, название буквы, да, знаем уже, учим уже. M-I. Это значит middle initial. Middle initial значит э, только первые буквы вот этого второго имени. Например, «Майкл Чарльз Браун» и будет «Майкл Си». Okay? Middle Нишел только будет первая буква второго имени. Okay? Вот это вот будет иногда вместо вот этого middle. Я считала нужным это вам показать, потому что это одно другому принадлежит. Еще два маленьких слова. Например, вопрос может быть задан «So, what's your middle name?» So как uh, introductory, как водный водное слово. Ну и так, ну и так, да. И then тогда, then тогда. У меня заканчивается батарейка здесь, и мы с вами на этом урок 3 закончим. Может успею быстро повторить еще раз алфавит вам. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Thank you. Спасибо. До следующего урока.